Дорогие мои друзья, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Желаю вам, и чтобы все ваши мечты исполнились, сбылись, чтобы вас окружали только хорошие, искренние, добрые друзья, и ваше окружение вас радовало, чтобы каждый человек, особенно женщина, научилась радоваться и наслаждаться жизнью, да, и чтобы каждый человек повышал свои вибрации, развивался духовно, физически, ментально и по всем фронтам, да, так сказать. И желаю вам, чтобы вы исполняли свои мечты. Вот я давно хотела камин, наконец-то я его сделала. Правда, я его долго делала. Вот сейчас я покажу его. Свет выключу и покажу. Вот смотрите, как смотрится вечерочком, да. Вот, ну еще раз поздравляю вас, дорогие друзья, с Новым годом, чтобы все ваши мечты и желания сбылись, побольше вам здоровья, хороших, искренних друзей, побольше финансов, и кто хотел карьеру, чтобы с карьерой у вас все сложилось, кто хотел семью счастливую построить, чтобы у вас все сложилось самым наилучшим образом. Ну, а если человек идет к своей мечте, то вся Вселенная ему помогает.